Ю Вас це програма наголос за останніми даними. Кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні перевищила 200 тисяч однак, Україна досі не надала законодавчого визначення цьому уявищу а тим часом громадські організації. Окупованої Луганської області оголосили про скликання Конгресу Сходу України. Про що йде мова і яка мета нового об'єднання? В наступні 15 хвилин будемо говорити з Миколою Козирєвим, головою правління української герсінської спілки справ людини правозахисником. Вітаю вас! Добрий! день. Почнемо ось з чого так: 6 жовтня громадські організації оголосили про скликання конгресу сходу України. Про що йде мова? Так? Яка мета і хто війшов до нового об'єднання? Ну, мы исходили из того, что э, очень много, как вы сказали свыше двух тысяч, но многое даже не зарегистрированных, выехавших из э, оккупированной территории, временно оккупированной территории в различные регионы Украины выехали не только в Украину, выехали и в Россию, в другие государства, э, и эти выехавшие граждане Украины тем не менее э, как бы стали априори гражданами второго сорта. Что я имею в виду? Они потеряли связь со своими громадами. До сих пор все мы были там как члены территориальной громады. Это очень важный наш социальный статус, потому что это низовой уровень устройства жизнедеятельности людей в сфере местного самоуправления. Это основа демократии, демократического государства. И мы худо-бедно имели в результате этого статуса влияние на то, как этот э, город, село, поселок развиваются, как мы влияем на власть там и так далее. Теперь мы оттуда вычеркнуты фактически, де-факто, хотя де-юре мы как бы являемся членами тех громад, но мы по несчастью, спасаясь от и все эти сотни тысяч людей, спасаясь от обстрелов, рискуя жизнью, оттуда выехали в целях безопасности своих семей, себя и своих семей. И вот теперь эти граждане... Донецкой, Луганской областей оказались в роли таких социальных молекул, которые описывают диффузное такое броуновское движение по территории Украины. И в этом смысле они никто. Они просто, да, паспорт есть, там гражданин Украины, но наши гражданские права и обязанности нарушены, и никто их по-настоящему по не может восстановить до тех пор, пока мы будем в таком состоянии. Вот с этой целью мы хотим... Да, и вторая позиция наша, которая мотивирует наши действия по созданию вот этого конгресса с хода Украины или Востока Украины, то, что власть, как мы видим, действует недостаточно в интересах как тех, кто выехал, так и тех, кто там остался, а в них mm -hmm. судьба еще более тяжелая, потому что многие просто обречены на вымирание. А это мало кто знает, что и есть ну и есть такой Конгресс. Да, так вот, мы с этой целью хотим объединить эти разрозненные социальные молекулы в некую мрежу или сеть, сетевую громаду, так сказать. У нас другого выхода нет. Сетевая громада ⁇ это не юридический термин, но это можно так рассматривать как политологический термин, ситуативный, который создает объединение вот этих людей с целью восстановления деятельности наших громад наших прав в рамках этих громад, с целью взаимодействия с властями, ведения социального диалога, с властями всех уровней, начиная от районных, там где люди размещены, и заканчивая президентом, администрацией президента, с тем, чтобы учитывались интересы, запросы, права этих людей, этих граждан Украины, с тем, чтобы они могли эти интересы учитываться при принятии решений. Николай Владимирович, пропоную поставить на величку кому, поскольку mm -hmm. у нас есть цитата с э, того самого первого заседания, с э, той пресс-конференции, на которой были озвучены озвучені головні тезіси нової створеної організації. Я пропоную зараз послухати цитату, а потім продолжим. Будь ласка, дайте цитату. Найстрашніше не стільки втрата дому, а втрата права впливати на місцеве самоврядування. Членів Конгресу об'єднує бажання донести до влади свою позицію, бажання відстоювати права данчан і луганчан. Конгрес Східна Україна організація, яка покликана об'єднати переселенців із Донбасу в єдину багатотисячну громаду. Микола Кодрів правозахисник. Чи дійсно ви вважаєте, що для тих людей, які виїхали з Луганської Донецької області, насправді право впливати на громаду, воно е дещо вище ніж право ніж е втрата власності? Нет, это, это неправильно говорить, что это выше или ниже, это однопорядковые вещи, потому что нарушенные права этих граждан как раз и мотивируют нас, вдохновляют нас на такие действия, чтобы эти права были восстановлены. Чудесно сегодня числе... турбует людей. А? Чи действительно это сегодня трубу людей? Э, Конечно, но прежде всего каждый думает о том, что он потерял, что он, что он утратил, какие права его нарушены. И первое, что люди волнуют, на первом месте, вот у меня есть квартира, скажем, в Луганске, Вордакове или в Севере, или в Перевальске. И что с ней? есть многие люди просто не знают что там с ней потому что мы выехали причем выехали разным образом рискуя жизнью и теперь люди многие хотят поехать посмотреть и останутся там или вернуться назад возьмут ли зимние вещи может вернуться назад и в этом смысле это вот интерес людей сохранить свою властность свою свою собственность так. это доминирующий интерес сейчас у всех людей это я зрозумела. кроме того у нас есть там, у каждого из нас есть доля в коммунальной собственности. Ведь коммунальная собственность Луганска это земля, это жилищный массив, это бюджет, который мы там оставили, вся собственность, которой распоржался городской совет в интересах громады. И мы все являемся со собственниками. Кто теперь нас представляет там? нашу, как распоряжается нашей собственностью там, коммунальной собственностью, помимо того, что у каждого есть квартира, дом и какая-то личная собственность, частная. Так вот, государство сейчас для этой защиты наших прав как член громады ничего не делает. И в том законе, который должен голосоваться по идее 14 октября, который определит статус. Кстати, очень знаменательно, что до сих пор полгода фактически мы вот в таком положении, а статуса нету. Это, это безобразие, потому что нет статуса, значит все решения, которые принимаются, они принимаются без учета полноты всех прав, которые надо защищать. Но, значит, вы, вы же, разумеете, еще неякие законы фактично на территории э, Луганской и Донецкой области сегодня не действуют. Если украинские не действуют законы, и, а инших немает. И... Нет, дело в том, что э, да, там действует закон э, винтовки, э, закон Маодзедуна. Винтовка да. рождает власть. Насилие вместо права там действует и очень эффективно. То есть никакой ни правозахисной деятельности здесь там фактически не может быть. Нет, вы знаете, дело вот в чем. Че я помню. Что вы, вы немного ошибаетесь. То есть, по факту, ситуативно это так, вы правы. Но дело в том, что если государство. Не в силах восстановить там правовой порядок и защитить права тех прав тех граждан, которые считают себя гражданами Украины, а их пронудительность сейчас заставляет принять гражданство Луганской Народной Республики и Донецкой Народных Республик, mm -hmm. так называемых. Так вот, для этого есть международные силы, международные институты правовые, есть в том числе миротворческие силы, которые должны туда войти. Но для этого нужно государству что-то делать в этом смысле. Понимаете? На удив... чем вы наполягаете? Мы, настаив... до Мы настаиваем на том, чтобы этот статус, который определяется сейчас вот этим законодательством, чтобы имел и такие нормы, которые обеспечат права территориальных громад, частью которых являются все выехавшие оттуда. И если государство не способно это сделать, пусть оно сделает с помощью международных институтов, в которые входит наше государство. международные институты? Это Организация международных наций, это ОБСЕ. Прежде всего. Вы извратались цикл организации и и криминальные, в том числе комитеты, институты, которые преследуют по криминальным преступлениям. Мы еще не могли туда обращаться, потому что мы еще полностью не легализовались. Мы планируем в ближайшее время, но ну, очевидно после выборов, потому что сейчас как бы это да, э, период. Да, да. Мы созываем, будем созывать сход или общее такое собрание. Угу. Или, или съезд конгресса этого, с приглашением людей-представителей из громад, которые есть там, скажем, Киевской области, там, там Венецкой и так далее. Вплоть до Львова, а может быть, и из-за границы это вопрос? подготовки собрания сейчас у нас номер один. И вот после этого будет избран на собрании полномочные представители, будет полная легализация этого конгресса, и тогда мы будем действовать в соответствии со своим статусом уже в отношениях со всеми органами власти, Дончан? в том числе и международными. А? Какая позиция Дончан? Оскільки я так понимаю, что пока что представители Луганской области участвуют. Да, участь. это инициатива наша. Мы Пригла приглашаем всех, не только да, Дончан, но и другие организации. Прежде всего объединить нужно Донецкие и Луганские организации правозащиты, Романская не только да, общественные организации, которые э, создадут, проведут вот эту подготовительную работу. Они уже легально, мы, поскольку мы уже приняли, подписали меморандум о создании этого конгресса, о взаимодействии с властями, о восстановлении нарушенных прав, то в рамках этого э, меморандума мы уже можем действовать легально и в ближайшее время вот на этой неделе мы уже будем принимать определенные документы, которые направляем в э, органы власти нашей украинской власти здесь в Киеве. Сколько часов уже э, знадобится для того, чтобы вы решили хотя бы одну из проблем? Ну, знаете, это же трудно сказать, что значит вы решили. Вот, вот сейчас. Так, я вам, перша я вам... перша вот, э, первая проблема, первое, э, скажем, решение, какие вы. Планируете лоббировать сегодня, уже сегодня? Уже сегодня замиск. мы планируем лоббировать, скажем, внести поправки к закону, который уже еще не принят. Но, естественно, <с <с надо готовить эти поправки, потому что он уже в повестке дня, и сейчас вносить туда уже невозможно. Его проголосуют, но уже готовятся многочисленные поправки, в том числе в украинской хельсинской спилки, справлю на которую я представляю. Вот. Поэтому, но там в законе не предусмотрено вот и, и то, что я сказал. Вот восстановление прав жизнедеятельности громад и прав членов громад, особенно касающихся собственности людей, которые и частные, и э, э, коммунальные. В этом, вот это, наши наша поправки, это главное. Кроме того, вышла постанова 505 от 1 октября, в соответствии с которым людям положено, ну, установлено нормативы, там 884 гривен не, жизнью, не и половина этой суммы трудоспособным. Уже сейчас у нас есть сведения это очень неэффективно власти действуют. До сих пор у них на столе не лежит этот закон и порядок его исполнения, вернее, не закона, постанова кабинета министров. И на основании уже этих фактов мы будем сейчас взаимодействовать самым плотным образом с Министерством социальной политики и с правительством, для того, чтобы был четкий порядок действия, введения в практику этого постановления, чтобы люди не мыкались. Вот я вчера был в Пущеводице, там санаторий Джерело. Здесь примерно 270 наших человек, все задают вопрос. Все, большинство ведь там пожилые люди, старики, которым и по 80 лет есть. А как я туда доберусь? А как я напишу заявление? И так далее. Потому что там целая процедура а до сих пор не предусмотрена. Кроме того, работники социальной службы говорят, что вот нам нужны сведения, а действительно ли вы прибыли оттуда, где АТО? А как человек это предоставит? Значит, это должна быть органы власти принять ну, некое... Же я, я, же, я паспорт. Н... да. Ну, а в якому написано, звитки он приехал. Да, да ну а, а что такое а в каких границах? Хорошо, Луганск точно, а, а, на самой границе там так или не так? Тем более, это, уже да. так вот, эти дії. вопросы мы так. тоже взяли на вооружение, вот первостепенное, которое мы будем делать. Останнее питание, дуже коротко. Луганщина та Донеччина у Верховной Ради Украины Представлене великою кількістю депутатів Верховної Ради, які вийшли звідти. Чи є з ними спілкування, чи готові вони співпрацювати з вами? Ми встановлюємо контакти з, з депутатами, всього, які будуть у Верховній Раді, а не ті, які зараз які зараз забочені зв'язки іншими питаннями. Тут насталося часу. Дякую, що прийшли до нас. Нагадаю глядачам, що це була програма Наголос. Сподіваюсь, ці 15 хвилин ви провели з нами недарба. На все добре.